приглашаем вас в этот зал, чтобы все вместе пройти дорогой добра, окунуться в мир хорошей музыки, ярких танцев, стихов, чудесных песен и теплых пожеланий. Восемь лет подряд в Коряжме существует традиция устраивать для людей с ограниченными возможностями творческие встречи. Откройте сердце доброте. Под таким девизом каждую осень проводятся фестивали «Крылья души» и «Зажги звезду». Мы встречаемся здесь, в этом зале, чтобы подвести определенный итог ваших достижений за год. Вот и сегодня мы увидим лучшие номера фестивалей, которые... Номеров, которые вы подготовили на фестивале «Зажги звезду и крылья души». Так пусть сегодняшний день станет самым незабываемым для каждого из вас. Как и в прошлые годы, концерт украсили выступления коллектива в детской школе искусств. Настал черед показать себя и юным звездочкам. Стоит отметить, что выступили они не хуже опытных вокалистов. Милость и искренность весьма достойные качества. Этого участникам фестиваля для людей с ограниченными возможностями не занимать, а значит, в следующем году они вновь порадуют публику яркими выступлениями.